Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас на обзоре стиральная машина Miele немецкого производителя, модель Softronic W3241 Water Control System с сотовым барабаном. Как всегда, по традиции, видео записано с целью демонстрации техники, которую я продаю на сайте OLX.ua, также Ria.com можете меня найти. Зовут меня Сергей, сами занимаюсь профессиональным ремонтом стиральной и сушильной техники. И по совместимости привожу с Германии для дальнейшей реализации на нашем рынке. Давайте, в принципе, начнем с нижнего состояния. Вот у нас здесь порошкоприемник, основная стирка, предварительная, ополаскиватель. Вот здесь у нас, в принципе, нажатием легким можно вытащить сам порошкоприемник. Давайте посмотрим состояние здесь. То есть видим, что никакой накипи, ничего нету. Вот обратно она вставляется, вот защелкивается, и она уже вам не вылетит. Закрываем. Здесь, в принципе, табло. Видим, что без сколов, ничего нету. О функциях поговорим позже. Она у меня подключена к сети. Только когда уже включим, тогда будем обо всем говорить. Вот окошко уже открыто. Вот внутри можно, вот сотовый сам барабан. Можно оценить состояние резины. Видим, что никаких повреждений, ничего нету. Она в хорошем состоянии. Также окно. Вот у нас здесь наклейка от фирмы Miele, Made in Germany. 1400 оборотов отжима. Ну, то есть видим, что не зацарапанное ничего. То есть в хорошем состоянии окно. Вот здесь у нас фильтр. Его можно открыть. Сейчас нужно что-то острое. Вот, открываем. То есть, смотрите, давайте мы защелкнем дверцу. Вот, то есть никакого рычага на самой дверце здесь нет, чтобы ее открыть. Открыться она может только если включить ее в сеть, нажать кнопку Tür, тогда она вам откроется. В случае аварийной ситуации отваживаем здесь, как я показал, этот пластик и тянем за шнурок вниз. То есть она разблокирует там дверцу, откроет. Но это в случае аварийной какой-то ситуации, если нужно забрать вещи, там, слить воду. Ну, здесь также видели фильтр, можно открутить, слить воду. Время от времени смотреть, если в процессе загрузки белья, стирки могут быть какие-то предметы в самих вещах, туда они будут в основном скапливаться. То есть это проверять время от времени нужно. Так, давайте посмотрим правую сторону. Вот сами, в принципе, можете все оценить. Качество, ну, выше уже некуда. Вот, верхняя крышка. То, что вы покупаете, оценивайте на свой взгляд. Также левая сторона. Вот ребра жесткости уже пошли более в новых моделей. Еще в старых моделей их не было. То есть модель уже более новая. Ну, давайте мы ее включим. Она у меня уже в сети подъединена. Так, включили. Поворачиваем на любую программу. Вот у нас уже дополнительное, то есть замачивание, предварительная стирка. Курс — это более быстрая стирка, больше воды. Ну и здесь отжим, это без отжима или без слива. То есть выбираете сами. Ну, в принципе, программы: шерсть, хлопок, тонкие ткани, отжим, дополнительное полоскание, шерсть, то есть экспресс, джинсы, тонкие, темные вещи, автоматическая стирка. То есть даже к этой модели есть русская инструкция. В случае чего, если вам неудобно пользоваться стиральной машиной из-за непонятного языка, да, можно в режиме PDF, в формате PDF, я вам могу скинуть инструкцию. Можете, в принципе, пользоваться к этой самой модели. На русском языке все программы, все будет. Так, давайте мы ее поставим на откачивание плюс отжим. Целую программу курс не будем. Ну, я, в принципе, никогда не записываю, потому что это очень долго. И вряд ли кто-то хочет сидеть 1,5 часа, 2 часа стирки, смотреть, как стиральная машина переворачивает вещи. Вот у нас 8 минут была программа отжим. Уже запустилась помпа и пошло само вращение.
Ну, в принципе, оцениваете сами на свой вкус. Хороший ли это для вас отжим или шумный, или она ходит ходуном или не ходит. То есть, вот сейчас я не буду разговаривать, сами услышите отжим и оцените. Досмотрим до того времени, когда она выйдет на максимальные обороты, и уже выключим тогда программу. Вот, в принципе, такой уровень шума у вас будет при пользовании данной стиральной машины. То есть она отжимает на максимальных оборотах, и я спокойно могу с вами разговаривать. То есть вы меня отлично слышите на видео. Видим, что машинка стоит идеально. То есть нигде она не стучит, ничего. То есть работает все отлично, все проверено. По нескольку раз стирается на разных программах. То есть, что уже никаких нюансов в ней не может быть. Дается гарантия 4 месяца. То есть по любым вопросам можете обращаться без проблем. Ну, в принципе, все, она уже на максимальных оборотах. Давайте мы ее выключим. Все останавливается. Здесь у нас индикатор стирки, то есть что она делает в данный момент. А это уже компьютерные программы. Проверить фильтр, компьютерная, подключить к диагностике. Все, она сейчас остановится, и можно будет кнопочкой открыть окошко. В принципе, вот и все. Можете себе забирать вещи дальше. Большое нержавеющее окно. Ну и форма барабана, как говорил, сотового типа. Ну, в принципе, последняя разработка от компании Miele. Ну, на этом у меня, в принципе, все. Все, что хотел рассказать, показать, рассказал. То есть стиральная машина 6 кг, 1400 оборотов максимального отжима, класс энергоэффективности А+, класс отжима Б и класс самой стирки у нас А. Всю дополнительную информацию смотрите в описании. Может, что-то забыл в процессе видео сказать. Там будет также как отправляю, кем отправляю, по целой Украине, какими перевозчиками. Гарантия, все будет там, в принципе, описано. Вот. Подписывайтесь на канал, если вам не подошла, например, эта модель. У меня часто обновляется товар, то есть можете смотреть другие видео, также смотреть за профилем на OLX. И, ну, в принципе, техника все время обновляется, и можете следить, вдруг вам уже более другая больше понравится. Ну, на этом у меня все. Удачных вам приобретений и до свидания.